Ребята, ребята, кефир никто не хочет? О, я хочу. <сélок> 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 у тебя теперь Ой-ой-ой, как смешно. Сейчас набреюсь рукой. Школьная сборная города Сумы пока еще бреется рукой. Курьез с канатоходцами. Ой, а не считается Мальчик в детства проигрался с мягкими игрушками. Теперь, когда его бьют грудак, он отвечает I love you. Влюбленная математичка. Я плюс ты равно любовь. Я равно любовь минус ты. Мальчик-спальчик позвал всех своих друзей, чтобы зажать барэр. Находчивый физик в подворотне. О, пацан! Иди сюда! Очень лопоухой девочки вплевать, какое платье на выпускное одеть. Стих о дефиците в Советском Союзе. Дайте мне колбасу, дайте котлету, дайте мне еще что-нибудь, чего у вас нету. Феликс, спокойно, это Маяковский, вот Маяковский. Я достаю из широких штанин штаны чуть поуже. Завидуйте, люди, я гражданин, хожу в подштанниках, зато не простужен. Сработаемся. Три богатыря. Есть ли у нас сейчас Силушка богатырская? Есть! Они а сносилась ли броня наша? Нет! Они а не сточились ли мечи наши? Нет! Ну, у тебя все нормально. Иди воюй. <свят> так, стоп. Вы понимаете, что единственное, что мы можем сегодня показать смешное, это вот флаг Бельгии! Флаг больше. В Белоснежке седьмой гном самый худой, потому что он не ест после шести. Самая быстрая и нелегальная сделка. Ваниль в СССР. Каждое утро я делаю себе чеферог. Сажусь на окно, закуриваю и канал. И думаю о нем. А ЦК КПСС. на плате в ночном клубе конюшня единственный шанс для быдла помыться. <звы> Социальная миниатюра о бесплатном образовании. Здравствуйте, я хочу получить бесплатное образование. Плати 700 баксов. Но я шестилетний пацан, у меня нет таких денег. Тогда бесплатного образования у тебя тоже нет. Да почему у нас в Украине всегда так? Хочешь бесплатное образование – плати. Хочешь бесплатное медицинское обслуживание – плати. Хочешь iPhone 4 – плати. Да как мне, обычному шестилетнему пацану, прожить в этой стране? Пойду напьюсь.